أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. До этого я рассказывал о событиях из жизни посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. В связи с этим я расскажу о важных событиях, которые произошли во втором году по хиджре. Одним из таких событий было открытие в Медине мусульманского кладбища под названием Джаннатуль-Баки. Описание и подробности события, связанного с Джаннатуль-Баки, таковы, что когда посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, прибыл в Медину, там было много кладбищ. У иудеев было свое кладбище, и у арабских племен были свои кладбища. Поскольку в то время Медина была разделена на разные районы, каждое племя хоронило своих покойных на своей территории. В поселении Куба было отдельное кладбище, которое было самым известным, но там было также много и других маленьких кладбищ. Были кладбища у племени Бану Зафар и у племени Бану Сальма. В другом месте было кладбище Бану Саада, которое позже было заменено на Сукун-Наби, рынок пророка, и на этом месте была построена мечеть пророка. Среди финиковых пальм там было также несколько могил идолопоклонников. Среди всех этих кладбищ, кладбище Баки-уль-Гаркад было самым старым и знаменитым. После того, когда посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, выбрал его в качестве кладбища для мусульман, оно занимает уникальное и высокое положение, которое останется навсегда. Хазрат Убайдуллах бин Аби Рафи повествует, что посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, искал место захоронения для мусульман, и для этого он посмотрел много мест, но эта честь выпала кладбищу Баки-уль-Гаркад. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «Мне было повелено, чтобы я выбрал это место для кладбища мусульман». В то время его называли Бакиуль-Хаб-Хаба. На нем было много горных деревьев, и оно было заросшим дерезой. Оно было наполнено комарами и другими насекомыми из-за грязи, и когда они летели, казалось, что это дым. Первым, кто был похоронен на этом кладбище, как уже упоминалось, был Усман ибн Мазун. Посланник Аллаха, да благословит его Аллах и приветствует, положил у изголовья его могилы камень в качестве памятного знака и сказал: «Это наши предшественники». Всякий раз, когда кто-то умирал, то после этого люди спрашивали пророка, мир ему и благословение Аллаха, где их похоронить. И он говорил им: «Хороните их недалеко от нашего предшественника Усмана бин Мазуна».
На самом деле, слово «баки» на арабском языке означает место, где много деревьев и кустарников. सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते कि हमारे पेशरो उस्मान बिन मज़ून के करीब बखी Это место также было известно как Джанатуль-Баки, что означает «сад» или «фирдаус» — «рай». Среди неарабов это место стало известно под названием Джанатуль-Баки. Об этом написал Абдуль-Хамид Кадри. Далее он пишет: «Нельзя забывать о том, что арабы обычно называют свои могилы раем. Арабы-кочевники называли это кладбище также Макабир аль-Баки, могилы Баки». К концу этого же года посланник, мир ему и благословение Аллаха, предложил открыть в Медине для своих сподвижников кладбище, которое называлось Джанатуль-Баки. После его создания умерших сподвижников хоронили на этом кладбище. Первым сподвижником, который был похоронен на этом кладбище, был Усман бин Мазун. Усман был одним из самых первых мусульман и был чрезвычайно праведным и набожным. Он был человеком, имевшим аскетический характер. Однажды, когда он уже стал мусульманином, он обратился к посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, со словами: «Если посланник Аллаха любезно разрешит мне, я хочу полностью оставить мир и отделиться от своей жены и детей, чтобы я полностью мог посвятить свою жизнь поклонению Аллаху». Но посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, не позволил ему это сделать. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, также наставлял даже тех людей, которые много поклонялись и соблюдали посты, и по этой причине не могли должным образом содержать свои семьи. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, говорил им: «Выполняйте свои обязанности перед Всевышним Аллахом, соблюдайте права своих жен, детей, гостей и желаний своей души, поскольку все они назначены вам Всевышним Аллахом». Это тоже считается богослужением. То есть соблюдение прав человека тоже является богослужением. Одним словом, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, не разрешил Усману бин Мазуну уединиться от мира. Запрещая в исламе уединение от мира, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, установил для своей уммы серединный путь, в котором нет преувеличения и преуменьшения. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, был глубоко опечален кончиной Усмана бин Мазуна. Существует повествование, что после его смерти посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, поцеловал его в лоб, и в это время из его глаз текли слезы. После его похорон посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, установил камень в изголовье его могилы, чтобы он служил в качестве памятного знака, а затем время от времени он посещал Джанатуль-Баки и молился за него. Хазрат Усман был первым мухаджиром, который скончался в Медине. Сейчас я расскажу о военном походе под названием Зи-Амр или Бани Гатфан. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, получил весть о том, что ветви племени Бану Гатфан, Бану Салиба и Бану Мухариб собрались в местности Зи-Амр. Это был населенный пункт в районе Гатфан.
Они намеревались напасть на Медину. रियासत मदीना के इर्द गिर्द के Человека, который собрал их всех против мусульман, звали Дусур по имени Бану Мухариб. खिलाफ भड़काने वाला बनु मुहारिब का एक शख्स Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, приказал своим сподвижникам подготовиться к отправлению. रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने После этого जारी करने का हुक्म он वместе с 450 сподвижниками выехал из Медины. मदीने से रवाना हुआ У них было несколько лошадей. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, оставил в Медине в качестве своего наместника Хазрата Усмана бин Гаффана. Этот военный поход состоялся в 3-м году по хиджре в месяце Рабиуль-Авваль. गज़वा उस्मान पेश आया Он отправился в этот поход 11 числа месяца Рабиуль-Авваль. गज़वे के लिए रवाना हुए Жители Медины пробыли 11 дней без посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, который вернулся в Медину 24 числа месяца Рабиуль-Авваль. रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने Место, где остановился посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, в районе Гатфан, называлось Зи-Амр. По этой причине этот военный поход был назван Зи-Амр, также по причине того, что этот военный поход был против племени Бану Гатфан, он был назван также военным походом Бану Гатфан. मुशरिकीन की जत्थाबंदी О сборе в этом месте многобожников против посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, повествуется. के मदीने से रवाना После отправления из Медины сподвижники посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, в местности Зулькаса взяли в плен одного человека из племени Бану Салиба по имени Джаббар. रास्ते पर मदीने से 24 मील Местность Зулькаса находится в 24 милях от Медины в Рабзе. साहबा कराम ने उसको Сподвижники спросили у него о его дальнейших планах. Он сказал им, что хочет отправиться в Ясриб, чтобы найти работу. तलाश के लिए जा रहा Они привезли его к посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, и он рассказал ему о положении своего народа. हूँ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपनी कौम के हालात से आगाह После этого посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, пригласил его в ислам, и он сразу принял его. फौरन मुसलमान हो गया जब उसे Когда он узнал о том, что посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, отправился в военный поход против племен Бану Салиба и Бану Мухариб, обратившись к посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, он сказал: «О посланник Аллаха, они не будут сражаться с вами, если они узнают о вашем прибытии, они скроются от вас высоко в горах. चोटियों पर चढ़ जाएंगे Я отправлюсь туда вместе с вами». चाहते थे मदीने के Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, поручил его Хазрату Белялу. साथ चलता हूँ Таким образом, он показал мусульманам более короткий путь туда и прибыл вместе с ними в район под названием Гатфан. रास्ते से लेकर चला Когда эти люди увидели исламское войско, все они убежали, поднявшись высоко в горы. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, двинулся дальше и достиг родника под названием Зи-Амр, где и остановился. नामी चश्मे पर पहुंचे Там полил сильный дождь, и посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, вместе со своими сподвижниками сильно промок. हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम После этого посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, развесил свою одежду на деревьях и сам лег под деревом. सूखने के लिए दरख्त पर डाल दिए Сподвижники были заняты своими делами. В это время противники составили план убийства посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Известное событие, когда к спящему посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, подошел человек с мечом, произошло именно в этом месте. Противники, которые находились высоко в горах, следили за каждым действием посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. जो छुप गए थे पहाड़ों की चोटियों Когда многобожники увидели, что посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, остался в одиночестве, они пришли к своему вождю по имени Дусур, который был самым храбрым из них. Многобожники сказали ему, что Мухаммад, мир ему и благословение Аллаха, находится в одиночестве, и теперь он в его распоряжении. Согласно другому повествованию, Дусур сам увидел, что посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, один, и сказал себе: «Если сейчас я не убью Мухаммада, то пусть Аллах уничтожит меня». После этого он взял в руку меч и, подбравшись к посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «Кто теперь спасет тебя от меня?» Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, спокойно ответил: «Аллах спасет меня от тебя».
После этих слов Дусур упал на землю и выронил меч из своих рук. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, взял его меч в руку и сказал: «Кто теперь спасет тебя от меня?» Дусур сказал: «Никто. Я свидетельствую, что нет никого достойного поклонения, кроме Аллаха, и Мухаммад его посланник. Клянусь Аллахом, я больше никогда не буду собирать людей против вас». Таким было его обещание, и посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, вернул ему его меч. Согласно другому повествованию, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал ему: «Я достойнее тебя для того, чтобы оказать тебе больше блага». После этого Дусур вернулся к своему народу, полностью изменившимся, и стал проповедовать ему. Он рассказал своему народу о том, что с ним произошло. Он сказал им: «Когда я пришел туда, я увидел человека огромного роста. В моей руке был меч, и этот высокий человек силой толкнул меня, и я упал на спину. Я сразу понял, что это был ангел, а не человек. Я сразу засвидетельствовал, что нет никого достойного поклонения, кроме Аллаха, и Мухаммад его посланник. И я поклялся Аллахом, что никогда не выступлю против него». Таким образом, он стал проповедовать ислам своему народу. И посредством него Всевышний Аллах наставил многих людей. Одним словом, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, без единого сражения вернулся в Медину. В связи с этим военным походом посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, находился вне Медины в течение 11 дней. Согласно другому повествованию, 15 дней. Хазрат Абу Умар повествует: посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, пробыл в нечте целый месяц Сафар. Существуют разные повествования на этот счет, однако этот поход продлился всего несколько дней. Некоторые богословы утверждают, что вышеуказанные события произошли во время военного похода под названием Заату-река. Однако большинство исследователей считают, что это были два разных события в двух разных походах. Человека, напавшего на посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, в походе под названием Заату-река звали Горс. Также повествуется о том, что он принял ислам. Согласно другому повествованию, он не принял ислама, но пообещал посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, что никогда не выступит против него. То же самое повествуется и в Сахих Бухари. В это же время произошли события смерти Хазрат Рукайи и бракосочетания Хазрат Умми Кульсум, да будет доволен ими Аллах. Абдулла бин Мункиф ибн Харса Ансари повествует: когда посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, отправился в сторону Бадра, он оставил Хазрата Усмана, чтобы тот ухаживал за Хазрат Рукайи, которая тяжело болела.
Она умерла в тот день, когда Хазрат Зайд бин Хариса прибыл с вестью о победе в битве при Бадре. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, выделил Хазрату Усману такую же часть трофеев, которую он выделил участникам битвы при Бадре. После смерти Хазрат Рукаи, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, выдал за Хазрата Усмана свою вторую дочь Умми Кульсум. Хазрат Абу Хурайра повествует: однажды посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, встретился с Хазратом Усманом у дверей мечети и сказал ему: «Ангел Джабраил сообщил мне благую весть о том, что Всевышний Аллах из-за своей доброты заключил твой брак с Умми Кульсум с таким же махром, свадебным подарком, как и с Рукаей». С таким же махром посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, выдал Хазрат Умми Кульсум замуж за Хазрата Усмана. Хазрат Айша, да будет доволен ею Аллах, повествует: посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, выдал свою дочь Умми Кульсум замуж за Хазрата Усмана. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, повелел Хазрат Умми Айман подготовить Хазрат Умми Кульсум и отвезти ее в дом Хазрата Усмана. При этом он велел бить в тамбуры. Они так и сделали. Спустя 3 дня посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, навестил Хазрат Умми Кульсум и спросил ее: «О моя любимая дочь, каким ты нашла своего мужа?» Она ответила: «Он наилучший из мужей». Хазрат Умми Кульсум прожила в браке с Хазратом Усманом до 9-го года по хиджре и умерла из-за болезни. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, совершив ее погребальную молитву, долго сидел рядом с ее могилой. Хазрат Анас повествует, что он видел, как посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сидел возле ее могилы, и из его глаз текли слезы. В хадисах Бухари об этом событии повествуется. Халал передается со слов Хазрата Анаса бин Малика. Хазрат Анас рассказал, что они принимали участие в похоронах дочери посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, и он видел, что посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сидел возле ее могилы, и из его глаз текли слезы. Повествуется, что когда умерла Хазрат Умми Кульсум, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «Если бы у меня была 3-я дочь, то я ее выдал бы замуж за Хазрата Усмана». Хазрат Ибн Аббас повествует: однажды посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, проходил мимо и увидел сидящего Хазрата Усмана, который скорбел и плакал в связи со смертью Умми Кульсум. В это время вместе с посланником Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, были Хазрат Абу Бакр и Хазрат Умар, да будет доволен ими Аллах. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, обратившись к Хазрату Усману, спросил: «Почему ты плачешь?» Хазрат Усман ответил: «О посланник Аллаха, я плачу по причине разрыва моей связи с тобой в качестве зятя». Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «Не плачь, клянусь той сущностью, в длани которой находится моя жизнь. Если бы у меня было 100 дочерей, и все бы они умерли, одна за другой, то я выдавал бы их замуж за тебя, одну за другой, после смерти предыдущей». Одним словом, таким было проявление любви посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, к Хазрату Усману, да будет доволен им Аллах. Он очень беспокоился о Хазрате Усмане, сохранил свою связь с Хазратом Усманом и уверил его в том, что его родственная связь с ним не оборвалась. В связи с этим Хазрат Мирза Башир Ахмад в своей книге «Жизнеописание печати пророков» написал: после смерти Хазрат Рукаи, дочери посланника Аллаха и супруги Хазрата Усмана ибн Аффана, посланник Аллаха выдал замуж за Хазрата Усмана другую свою дочь по имени Умми Кульсум, которая была старше Хазрат Фатимы, но моложе Рукаи.
Именно по этой причине Хазрат Усман известен как Зун Нурайн, то есть обладатель двух сияний. Это был второй брак Умми Кульсум, потому что раньше она и ее сестра Рукая были замужем за двумя сыновьями Абу Лахаба, дяди посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, по отцовской линии. Однако до того, как удалось провести ее прощание с домом, эти отношения были разорваны на почве религиозной оппозиции. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сначала выдал свою дочь Рукаю замуж за Хазрата Усмана, а затем, после ее смерти, выдал за него замуж Умми Кульсум. Однако, к сожалению, у обеих этих дочерей не было потомства. У Умми Кульсум вообще не было детей, а сын Рукаи, которого звали Абдулла, скончался в возрасте 6 лет. Свадьба Умми Кульсум состоялась в месяце Рабиуль-Авваль в 3-м году по хиджре. Одним из таких важных событий был и военный поход в Бухран, который также носит название Фро и Бану Сулайм. Бухран находится возле долины Фро в Хиджазе. Там также находится минеральный источник. Долина Фро находится в 96 милях от Медины. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, получил сведения о том, что большое количество людей из племени Бану Сулайм собирается в Бухране. После этого посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, назначив Абдуллу ибн Умми Мактума своим наместником в Медине, или, согласно другому повествованию, Хазрата Умара, вместе со своими 300 сподвижниками отправился в Бухран. При этом он никому не раскрывал цели своего похода. Когда исламское войско добралось до местности вблизи Бухрана, их увидел один человек из племени Бану Сулайм. Он сказал посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, что другое войско уже разошлось. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, поручил этого человека одному из сподвижников, а сам отправился в Бухран. Добравшись туда, он никого там не увидел. Войско противников ушло к источникам воды своего племени. Таким образом, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, без сражения вернулся обратно в Медину. Ради этого сражения посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, выдвинулся из Медины 6 числа месяца Джумади-уль-Авваль. Он вернулся в Медину 16 числа месяца Джумади-уль-Уля. Ибн Исхак повествует о том, что посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, хотел преградить путь курайшитскому торговому каравану. Он добрался до Бухрейна, который находится в Хиджазе возле долины Фро. Это минеральный источник в Хиджазе. Он оставался там в течение 2 месяцев Рабиуль-Ахир и Джумади-уль-Уля. После этого он вернулся в Медину без какого-либо сражения. О подробностях этого военного похода в Бухран Хазрат Мирза Башир Ахмад в своей книге «Жизнеописание печати пророков» написал: «Прошло не так много времени после газвы Зи-Амр, то есть в конце месяца Рабиуль-Авваль в 3-м году по хиджре, как посланник Аллаха получил ужасную весть о том, что племя Бану Сулайм в очень большом количестве снова собираются в Бухране с намерением совершить внезапное нападение на Медину. Их также сопровождал отряд курайшитов. Не имея другого выбора, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, снова выступил из Медины с группой сподвижников. Однако по своему обычаю эти дикие звери Аравии, которые сидели в засаде, чтобы внезапно напасть на свою жертву, пребывающую в состоянии невнимания, и они рассеялись, получив известие о скором прибытии посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Пробыв там несколько дней, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, вернулся. Тот факт, что племена Бану Сулайм и Бану Гатфан снова и снова собирались с намерением совершить внезапное нападение на Медину, ясно демонстрировал то, что эти варварские и воинственные племена Аравийской пустыни были смертельными врагами ислама. Они день и ночь были заняты тем, чтобы найти какую-либо возможность полностью уничтожить мусульман.
Просто попытайтесь представить себе уязвимое положение мусульман в то время и как проходили их дни в ту эпоху. С одной стороны, были курайшиты Мекки, которые ослепли из-за своей вражды к исламу и из-за своей жажды мести за битву при Бадре. Цепляясь за покрывало Каабы, они клялись, что не успокоятся, пока мусульмане не будут уничтожены. С другой стороны, были эти кровожадные дикие звери аравийской пустыни, которым не терпелось напиться крови мусульман из-за того, что их подстрекали курайшиты и их собственная враждебность к исламу. Таким образом, обратите внимание на то, сколько раз в течение нескольких месяцев после Бадра посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, был вынужден лично отправляться в поход, чтобы обезопасить себя от смертоносных нападений варварских племен Аравии. Как описал сэр Уильям Мюир, это тоже были дни палящей жары, не говоря уже о том, что эта жара была из аравийской пустыни. Если бы не особая помощь Аллаха и не бдительность посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, которая постоянно держала мусульман на чеку, и если бы посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, не использовал стратегии, позволяющие рассеять силы врага до того, как они совершают внезапное нападение ночью, мусульмане, несомненно, потерпели бы поражение и были бы разорены в те дни, и это были всего лишь внешние угрозы. Что касается внутренних угроз, то они тоже были не меньшими. Даже в самой Медине существовала группа, известная как лицемеры, которые жили среди мусульман под видом своих, и определенно не будет преувеличением назвать их змеей, затаившейся в траве. В дополнение, к ним были отнесены вероломные и закоренелые заговорщики в лице еврейского народа, вражда которого достигла самых дальних пределов по своей глубине и широте. Боже милостивый, каким тяжелым временем это было для мусульман! Давайте послушаем об этом их собственные слова. Хазрат Убай бин Кааб, известный сподвижник, повествует: это означает, что в ту эпоху состояние сподвижников было таково, что они даже ночью не снимали с себя оружие, а днем ходили вооруженными на случай внезапного нападения. Они говорили друг другу: «Давайте посмотрим, доживем ли мы до того времени, когда сможем спать по ночам в мире и безопасности, не испытывая никакого страха, кроме страха перед Аллахом». Из этих слов можно понять, каким трудным и бедственным было положение мусульман в те времена. Как они ожидали мира и безопасности. Каждый справедливый человек может легко понять это. В таком же состоянии сегодня пребывает и народ Палестины. Был еще один военный поход под названием Зайд бин Харис. Повествуется, что поражение Бану Сулайм, изгнание Бану Катфан, бегство Абу Суфьяна в битве Савик, поражение Бану Катфан, Бану Салик и Бану Мухарик – все это доказало военное превосходство Медины. Особенно после поражения в битве при Бадре многобожники столкнулись с финансовыми проблемами. Самая известная дорога из Мекки в Сирию проходила мимо западной окраины Медины по берегу моря. На этом пути мусульмане пытались остановить торговый караван Абу Суфьяна. Племена из окрестностей Медины также заключили мирные соглашения с посланником Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, поэтому мекканские многобожники еще не были готовы избрать этот путь. И из-за этих трудностей многобожники испытывали сильное беспокойство. Таким образом, они стали искать другой, новый путь из Сирии. Однажды Сафван бин Умайя, обратившись к неверным Мекке, сказал: «Мухаммад и его сподвижники не дают нам спокойно жить. Они препятствуют нашим караванам дойти до центра. Мы не знаем, что делать. Они не отходят от берега моря. Они уже заключили договоры со многими племенами, которые уже присоединились к ним. Куда нам идти и что нам делать?»
Если мы останемся в Мекке, мы потратим все наши запасы, у нас ничего не останется для дальнейшей жизни. Летом мы торгуем этими вещами в Сирии, а зимой в Эфиопии. Что теперь с нами будет? Услышав эти слова Сафвана бин Умайи, все расстроились. Асвад бин Мутталиб посоветовал выбрать путь, ведущий со стороны Ирака вдоль берега моря. Сафван сказал: «Я не знаю такого пути». Абу Зама сказал: «Я покажу тебе человека, который хорошо знает эту дорогу. Это Фурат бин Хайян Эджли. Он часто пользуется этой дорогой». Сафван сказал: «Клянусь Аллахом, я этого и хотел». Они позвали Фурата, и Сафван сказал ему: «Я хочу повести торговый караван в Сирию. Мухаммад очень беспокоит нас. Все наши торговые караваны проходят возле Медины. Теперь я хочу, чтобы наши торговые караваны проходили через Ирак». Фурат сказал: «Я провожу вас такой дорогой, о которой сподвижники Мухаммада еще не знают. Это заброшенная дорога». Сафван сказал: «Я этого и хочу». Нас не беспокоит, что это заброшенная дорога, поскольку стоит зима, и нам не нужно будет много воды. Мы можем потерпеть. Одним словом, они стали готовиться к поездке. Сафван бин Умайя сообщил об этом другим и взял с собой деньги, серебряную утварь и другие вещи. Абу Зама тоже передал Сафвану 300 мискалей золота и несколько серебряных изделий, чтобы он купил на них что-то. Один мискаль золота – это 4,37 грамма. Одним словом, он дал ему много вещей. Согласно другому повествованию, Сафван взял много вещей из серебра, которые стоили 30 тысяч дирхемов. Абу Суфьян ибн Харб также взял с собой много серебра. Другие курайшиты тоже передали этому торговому каравану много золота и серебра, чтобы на них купили товары. Кроме Сафвана и Абу Суфьяна, в этом караване были и другие люди. Например, такие как Абдулла бин Аби Рабия, Ятиб бин Абдул Аза и другие. Таким образом, следуя за Фуратом ибн Хайяном, они отправились в Сирию через Ирак. Этот поход состоялся в месяц Джумади-уль-Ахир в 3-м году по хиджре. Из-за местности этот поход также был назван Сария Карада. Карада – это один из родников Нечда. Курайшиты Мекки очень осторожно проходили этот путь, как я уже говорил об этом выше. Они пытались сделать все, чтобы весть о них не дошла до Медины, иначе они не смогли бы пройти по этому пути. Однако Всевышнему Аллаху было угодно другое. Они не смогли скрыть это от мекканцев. Человек по имени Нуайм бин Масуд ад-Джаи узнал об их планах и в этот же период отправился в Медину по каким-то своим делам. Он был пока неверным и многобожником. В Медине он остановился у вождя племени Бану Назир по имени Кинана бин Аби Хакик, который напоил его вином. Один из подвижников по имени Салид бин Нуман бин Аслам часто посещал племя Бану Назир. Он пришел к ним во время распития ими вина. Нуайм сильно опьянел и, не удержавшись, стал выдавать все свои секреты. Услышав об этом, Салид бин Нуман вышел оттуда и пришел к посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, который сразу отправил туда 100 конных воинов под командованием Хазрата Зайда бин Хариса. Это был первый военный поход под руководством Хазрата Зайда бин Хариса. Этот поход стал успешным. Повествуется, что посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, отправил туда 100 конных воинов под командованием Хазрата Сайда бин Хариса. Они остановили этот караван, и вожди этого каравана убежали в лес.
сподвижники взяли в плен одного или двух человек и захватили все имущество каравана. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, разделил все это имущество на 5 частей. 5-я часть этого имущества стоила 20 тысяч дирхемов. Кроме 5-й части, все остальное имущество посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, раздал всем участникам этого похода. Согласно еще одному повествованию, Хазрат Зайд очень быстро настиг этот караван. Они даже не поняли о прибытии туда Хазрата Зайда. В это время они стояли возле родника Карда. Они захватили все имущество каравана. Савван бин Умайя и другие не смогли что-либо сделать и поэтому убежали. Мусульмане взяли в плен их гида Фурата бин Хаяна и еще 2 человек. Была захвачена вся серебряная утварь, которая стоила порядка 100 тысяч дирхемов. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, отделил 5-ю часть трофеев и все остальное разделил среди участников этого похода. Фурат бин Хайян принял ислам на руке посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Иншаллах, я продолжу эту тему в следующий раз. Эти торговые караваны были перехвачены, потому что они использовали полученную прибыль для подготовки нападений на мусульман. Это можно сравнить с тем, когда в наши дни вводятся санкции. Однако в наши дни правительство вводит санкции в своих собственных интересах или по несоответствующим действительности причинам. Например, США ввели санкции против Уганды из-за того, что их парламент принял закон, направленный против ЛГБТ. Хотя США прямо не говорят о том, что это является настоящей причиной этого. Если они пребывают в таком положении, то какие обвинения они могут выдвигать против ислама? Одним словом, в будущем я продолжу эту тему. Сейчас я хочу еще раз обратить ваше внимание на ситуацию вокруг Палестины. Теперь, по крайней мере, некоторые немусульмане и некоторые политики, хотя и робко, но начали выступать против этой несправедливости. Даже некоторые евреи отмешиваются от этих жестокостей и обратились к израильскому правительству, заявив, что они позорят их. Следовательно, раздаются некоторые слабые голоса других людей. Сейчас говорят, что в боевых действиях будет ежедневная пауза на 4 часа, чтобы до народа Палестины дошла гуманитарная помощь. Всевышнему Аллаху лучше всего известно, в какой степени это будет реализовано. И Аллах знает, сколько несправедливости и бомбардировок будет совершено в отношении палестинцев в течение оставшихся 20 часов. Правительство и политики не придают никакого значения жизни палестинцев. У них есть свои собственные интересы, однако этим людям следует помнить, что Всевышний Аллах дает отсрочку только на определенное время. Более того, это не единственная жизнь, которую нужно прожить, еще есть и будущая жизнь. Они могут быть схвачены в этом мире, и они будут схвачены и в будущей жизни. Мы должны сосредоточиться на молитвах. Пусть Всевышний Аллах поможет палестинцам и убережет их от этой несправедливости и жестокости. После пятничной молитвы я совершу погребальную молитву Джаназа Гайб в отсутствии покойного 2 членов нашей общины. Первая покойная Мансура Басма, супруга Хамида Рахман Хана. Несколько дней назад она умерла в США. Инна лилляхи ва инна иляйхи раджиун. Она была внучкой Наваба Абдуллы Хана,
Хазрат Сахибзаде Аматуль Хафиз Бегим и Хазрата Сахибзады Мирзы Шарифа Ахмада. Она была дочерью Миан Аббас Ахмад Хана и Аматуль Бари Бегим. Она была мусия. Она была добродетельной по своей натуре. Ее никах был объявлен третьим халифом обетованного Мессии. Во время их бракосочетания Хазрат третий халиф обетованного Мессии произнес проповедь, в которой было много наставлений, и я немного расскажу об этом. Он сказал: заключением брака на мужчину и женщину налагается много новых обязанностей, которых не было до заключения брака. Есть такие обязанности, которые взаимосвязаны между собой. Эти обязанности, они должны выполняться вместе, поскольку это будет связано с их общими детьми. Что касается обязанностей, связанных с детьми, то они бывают разными. Например, мать кормит ребенка. Отец не может этого делать. Отец следит за ребенком вне дома, чтобы он не вырос хулиганом. Обязанности женщины связаны с тем, что происходит внутри дома. Одним словом, если они оба выполняют свои обязанности, то наши дети смогут спастись от всех недостатков. В аятах, которые мы читаем во время заключения брака, обращается внимание на новые обязанности супругов. «О люди, бойтесь владыки своего». В этом аяте есть слово «богобоязненность», и это слово связано и с другими темами. Так же, как Всевышний Аллах воспитывает других, Он воспитает и вас обоих. Всевышний Аллах обязывает и назначает вам новые обязанности по воспитанию. Вы сможете выполнять их, если будете поистине богобоязненными людьми. Во-вторых, это очень тонкая родственная связь. Много недопониманий возникает из-за необращения внимания на свои обязанности. Для того, чтобы вы спаслись от таких недостатков, в другом аяте Всевышний Аллах изрекает: «Говорите слово правое». Всевышний Аллах учит нас говорить не только правду, но и не усложнять. Необходимо говорить правду прямо. Если вы будете поступать так, то между вами не будет никакого недопонимания. В-третьих, пусть каждая душа следит за тем, что она предпосылает на завтра. Это значит, что ваши предки воспитывали вас, думая о вашем будущем, и вы тоже должны воспитывать своих детей, думая об их будущем. Это будущее связано с воспитанием детей своими родителями. Каждое поколение имеет свое будущее, которое не может быть одинаковым, поскольку мир постоянно меняется. Теперь не те времена, что были раньше. Времена меняются. То, о чем предсказывалось раньше, мы видим сейчас. Сегодня на отцах лежит другая ответственность, которой не было в наше время, и необходимо нести ее со страстью и старанием. Воспитание Ахмадията, связанное со всем миром, является ответственностью будущего поколения, и каждый из вас должен быть готов к этому. Пусть Всевышний Аллах одарит нас возможностью понять и осуществить это. Далее Хазрат третий халиф обетованного Мессии сказал: «Я нахожусь здесь ради заключения этого брака. Она является внучкой нашего младшего дяди Наваба Абдуллы хан Сахиба и внучкой нашей тети Абдуль Хафиз Бегим Сахибы. Она является представителем 4-го поколения Хазрата обетованного Мессии, мир ему. Она также является внучкой Мирзы Шарифа Ахмада со стороны матери. Таким образом, она имеет связь с Хазратом обетованным Мессией, мир ему. Так же, как есть двойные родственные связи, также есть и двойные обязанности. Если существуют двойные благие вести, то существуют и двойные предостережения. Обратившись к детям и взрослым из потомства Хазрата обетованного Мессии, мир ему, Хазрат третий халиф обетованного Мессии сказал, что каждый из них должен понимать свои обязанности и свою ответственность. Если они не будут выполнять свои двойные обязанности, они увидят двойные предостережения.
Пусть Всевышний Аллах одарит возможностью детей и взрослых из потомства Хазрата Обетованного Мессии мир ему понять эти вещи. Далее он сказал: «Когда я объявляю о заключении брака людей из семьи Хазрата Обетованного Мессии мир ему, я очень беспокоюсь и молюсь за них. Пусть Всевышний Аллах одарит их возможностью достичь такого статуса, чтобы они отличались в служении другим людям. Они должны стать крупными служителями». Одним словом, вот такими были наставления Хазрата третьего халифа Обетованного Мессии. Теперь я расскажу о личной жизни покойной. Ее дочь Рабия Сахиба пишет: «С детства она знакомила нас со Всевышним Аллахом. Она всегда учила нас молиться за свое будущее. Она часто говорила: молитесь, чтобы Всевышний Аллах познакомил вас с хорошими людьми. Мы узнали суть этой мольбы, только став взрослыми. В детстве мы не понимали этого. Наша мама любила людей. Она жертвовала своими личными нуждами, помогая другим людям. Так оно и было. На первый взгляд казалось, что она тратила на себя, но в действительности она жертвовала ради других. Например, когда она приезжала на джальсу в Лондон, она всегда покупала подарки для бедных и увозила их с собой. Она воспитала одну девочку и выдала ее замуж. Кроме этого, она помогала многим другим девушкам. К нам домой за помощью часто приходили разные люди. Она часто отправляла еду соседям, словно у нас в доме была благотворительная кухня. Например, уборщик, который убирал кухню, часто заходил к нам обедать. Она многим помогала в финансовом плане. Если мы просили ее оставить что-нибудь и себе, она всегда говорила, что не думает о завтрашнем дне. Она говорила, что ее владыка Аллах, и Он сам удовлетворяет все ее нужды. Она очень уважала людей, посвятивших свою жизнь служению религии. Она часто приглашала домой родственников, посвятивших свою жизнь служению религии. Она наставляла в этом и нас и говорила: ухаживайте за такими людьми, поскольку они пожертвовали собой на пути Аллаха. Она имела хорошие отношения с каждым родственником. Она никогда не думала о том, что о ней говорят и как к ней относятся другие люди. Если она совершала ошибку или делала что-то неправильно, она извинялась первой. Даже если она злилась на своего работника, она первой извинялась перед ним и помогала ему в финансовом плане. Зять покойный Мирза Такиуддин пишет: «Она стала мусией еще в детском возрасте. Я тоже был удивлен, узнав, в каком раннем возрасте она стала мусия. Согласно ее анкете, она стала мусией в 14-летнем возрасте, поэтому я тоже был удивлен. Однажды она рассказала мне сон, который видела еще в детстве. Во сне она сильно рыдала перед Всевышним Аллахом. Проснувшись, она поняла, что действительно рыдает. Она сказала, что Всевышний Аллах всегда осуществляет все ее дела. Здесь проживает ее знакомая Рухи Шах Сахиба. Она рассказывала, что если покойная дружила с кем-то, то она очень крепко держалась за эту связь. Она была очень благодарной женщиной. Она всегда довольна Всевышним Аллахом. Она всегда была благодарна Всевышнему Аллаху за все его блага. Она оказывала людям много благодеяний. Она была очень благодарной женщиной. Она так много благодарила людей, что нам иногда становилось стыдно и неудобно за нее. Супруга ее брата Тахира Фарук Сахиба пишет: «Она всегда считала меня родной сестрой и подругой. Она обладала чистым сердцем и любвеобильностью. Она поддерживала все родственные связи.
Она желала для себя то, что желала для других людей. Ее сердце было открыто для всех. Она всегда говорила правду. Она регулярно совершала намаз, соблюдала пост и читала священный Коран. Она обладала прочной связью с институтом Ахмадийского халифата. Она всегда с большим желанием выполняла обязанности, порученные ей общиной. Пусть Всевышний Аллах простит и помилует ее. Пусть ее дети продолжат ее благодеяния. Пусть Всевышний Аллах одарит терпением ее мужа и детей. Вторая молитва будет совершена по покойному Чодри Рашид Ахмад Сахибу, бывшему заместителю регистратора Аграрного университета Фейсалабада. В последнее время он жил в США и скончался несколько дней назад. Инна лилляхи ва инна иляйхи раджиун. По милости Всевышнего Аллаха он был муси. Его сын Рафик Тахир Сахиб служит в общине в Лос-Анджелесе. Он пишет: «В нашей семье первым Ахмадият принял старший брат моего покойного отца Чодри Баракат Али Сахиб. После этого Ахмадият приняли мой покойный отец и другие члены нашей семьи. Наш дом находился в помещении университета. В 1974 году во время антиахмадийских беспорядков толпа людей напала и на наш дом. Они ограбили нас и сожгли все оставшиеся вещи. В итоге наша семья уехала оттуда. Когда ситуация нормализовалась, спустя 2-3 месяца мы вернулись обратно. Проректор сказал ему, что хозяин завода Крисент хочет помочь нам и восстановить то, что мы потеряли. Проректор попросил его назвать ему размер нанесенного ущерба. Наш отец поднял свой палец к небесам и сказал, что ему ни от кого не нужна помощь. Он сказал, что претерпел этот ущерб на пути Всевышнего Аллаха, и Всевышний Аллах сам восстановит его. Таким образом, по милости Всевышнего Аллаха, весь нанесенный ущерб был восстановлен. Он очень сильно любил институт Ахмадийского халифата и был послушен ему. Он всегда слово в слово выполнял каждый раз приказ халифа времени. Он был очень честным человеком. Он состоял в комиссии университета по вопросам грантов. Это очень большая честь. Однажды он был на собрании, и университет оплатил ему билет на поезд в бизнес-классе. Его родственники сказали, что и они тоже поедут с ним обратно. На обратном пути он купил билет в эконом-классе и поехал со своими родственниками. Оставшиеся деньги он вернул в университет. Однажды он пошел на встречу с руководителем комиссии университета по вопросам грантов. Он дал ему знать, что пришел на встречу. Увидев его визитку, директор сам вышел из кабинета, чтобы встретить его. Он сказал своему коллеге, который в это время находился в офисе, что это тот самый человек, о честности которого он рассказывал ему. Там же он сказал им, что является мусульманином Ахмади и что он стал таким честным благодаря Ахмадияту. Одним словом, в этом есть урок для каждого мусульманина Ахмади. Вы должны всегда быть честны в выполнении своих обязанностей. Вы не должны быть жадными в материальном плане. Он всегда совершал финансовые пожертвования заблаговременно. Он всегда совершал пожертвования в фонды Тахрик Джадид и Вакф Джадид от имени своих родителей, братьев, сестер, от имени посланника Аллаха, мир ему и благословения Аллаха, и Хазрата обетованного Мессии, мир ему. Он был любвеобильным к каждому человеку. Он относился к каждому студенту как к сыну и брату. Мы ежедневно совершали в его доме одну из молитв, особенно молитву Магриб. Он всегда встречал людей с улыбкой на лице. Он любил довольство малым. Пусть Всевышний Аллах простит и помилует его. Пусть его дети продолжат его благие деяния. Аминь. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره
ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر